Снова я всех приветствую, ребята, на канале Великий Манипулятор. Как и обещал, что мы рассмотрим о монете DYDX, потому что я получил действительно 10 лайков, к сожалению, 10 комментариев не было. Но все равно я решил рассказать вам о данном проекте, о данном токене. Посмотрим все вкратце информацию о нем, посмотрим, какие сможем получить от него для себя плюсы, иксы и так далее. Все будет очень вкратце, и также посмотрим в конце очень важные новости. Итак, погнали. Так их выглядит один из основных их сайтов, именно DYDX. Я буду так называть, может кто-то называет DYDX, то есть не имеет разницы. Я буду называть именно DYDX. Итак, что это такое и в целом давайте я вам расскажу. Сейчас мы перейдем на сайт Messari. DYDX — это децентрализированная биржа, построена на сети Ethereum. Здесь важно подчеркнуть две очень важных таких составляющих. Это децентрализированная биржа. Это то, что биржи очень многие стремятся к тому, чтобы быть более децентрализированной. И второе, что самое хорошее, это построено на сети Ethereum. Это означает, что она более безопасная. Итак, DYDX создает биржу для торговли криптоактивами, где пользователи могут по-настоящему владеть своими сделками и в конечном итоге самой биржей. Это что самое важное, здесь мы можем для себя увидеть. Данный продукт начал еще создаваться в 2017 году. Вот так выглядит вот эта биржа. Обычная биржа, да, здесь не очень много токенов, как на Binance или тому подобное, но все же за счет того, что она построена на сети Ethereum, она более безопасная и более надежная. Что может дать нам еще данная биржа, ребята? Давайте посмотрим. Итак, во-первых, если мы ставим на стейкинг, здесь есть пул ликвидности в USDC, мы можем получить от $1000 0,18 DYDX, именно монет. Если мы поставим в пул безопасности, будем стейкать свои DYDX, мы можем получать около 14% годовых. Ребята, это очень немаловажно. Здесь также, когда мы, ребята, торгуем на этой бирже, мы также получаем за наш оборот определенные пул награды. То есть вот такой пул, к примеру, сейчас около 4 миллионов. Он будет раздаваться через 25 дней. То есть все, что вы за один месяц сможете наторговать, есть специальная формула, по которой вы можете посчитать и сколько вы получите также с этого пула. Это происходит ежемесячно, ребята. Что еще хотел сказать по поводу, что здесь можно подключать свои кошельки, когда вы хотите перевести свои токены на данную биржу. То есть, как мы видим, MetaMask, Trust, а также Wallet Connect. Это очень важно, потому что с данных кошельков, ребята, мы можем переводить свои токены. Жалко, что здесь почему-то еще нету для аппаратных кошельков, таких как Ledger. Но все равно, я думаю, биржа будет к этому двигаться и все будет у них в порядке. Также распределение есть каждодневное у них, то есть получают те, кто торгует на биржах, то есть 27 392 DYDX сегодня именно раздали. Здесь вот как раз, ребята, вот такой небольшой обзорчик, именно что мы можем получить, торгуя на данной бирже. То есть можем, как говорю, получить свои пул ликвидности, то есть проценты либо от того, что мы держим USDC, либо от того, что мы держим токены DYDX, и также от нашего оборота. То есть данная биржа так привлекает к себе внимание, чтобы в нее, ребята, больше, конечно же, приходила, торговала и регистрировалась. Так, давайте рассмотрим, кто же у них были инвесторы. Итак, инвесторы у них, ребята, как мы видим, Polychain Capital, Bain Capital, Andreessen Horowitz, ребята все знают о нем, Paradigm и так далее. То есть довольно хорошие венчурные фонды в них вложили и довольно очень много денег. Сейчас посмотрим, сколько они денег туда вложили. Здесь мы можем увидеть, что было 4 раунда именно инвестиций в данный проект. На сид раунде, это, я так понимаю, на самом первом было вложено $2 миллиона, на втором $10 миллионов, на третьем также $10 миллионов и на четвертом аж $65 миллионов. Итак, в итоге, ребята, в этот проект было вложено $87 миллионов. Это очень много. И что самое интересное, то что инвесторы, которые вложили в данный продукт, они получат всего лишь около 28% токенов именно DYDX. А сколько же токенов всего будет именно в обращении? Давайте посмотрим. Итак, всего токенов в обращении будет 1 миллиард, то получается, что они примерно получат 280 миллионов токенов DYDX. Если, ребята, взять 87 миллионов долларов, которых было вложено, и разделить на 280 миллионов токенов, мы получим среднюю цену около 31 цента. Инвесторы получат свои токены примерно по цене 31 цент. Это немаловажно, ребята, и вы должны цифру запомнить.
Итак, сейчас, ребята, разлоки идут небольшими порциями, то есть, я так понимаю, от стейкинга, а также от того, что все торгуют на этой бирже. То есть, как мы видим, вот весь 22 до 23 года, вот он идет небольшими порциями. И теперь смотрите, инвесторы начнут получать свои активы. Уже после 10 февраля, ребята, инвесторы начнут получать свои токены. Разлог для них будет в течение полностью 5 лет, то есть это не сразу они получат свои 28%, ребята, а постепенно. Что мы с этого можем понять, ребята? Если разлоки будут постепенные, то я думаю, что и цену они будут подгонять, для того, что, естественно, бы этот токен дороже продать. Поэтому сейчас, ребят, давайте переключимся на график, увидим цену и посмотрим, куда же мы можем в итоге с вами долететь. Вот так выглядит график DYDX. Самая дорожая ее цена была около $27, сейчас она торгуется в районе $2.25. Ну что можем сказать, был такой агрессивный спад, естественно здесь какие-то токены продавались, конечно же небольшими количествами, поэтому и так агрессивно все сошло на нет. И как мы видим здесь, даже в простом графике, цена остановилась, немножко был провал и сейчас снова восстанавливается. Если мы посмотрим в логарифмическом именно масштабе, то, ребята, мы видим, что был вот такой провал вот в эту зону. И с нее мы уже вышли вот в данный диапазон. Здесь, ребята, цена была около $1, то есть это было дно. Сейчас, ребята, я вам покажу график биткоина. Сопоставлю с данным графиком, чтобы вы понимали, где мы сейчас находимся. То есть, когда данный актив был по доллару, то на биткоине мы находились вот здесь. Вот здесь мы находились по биткоину. Мы сейчас вышли вот эту зону. Эта зона, ребята, именно на биткоине, она находится вот здесь. То есть биткоин еще даже не восстановился вот до этой зоны, а DYDX уже сюда залетел очень легко. Итак, посмотрим, сколько же он уже процентов дал от данного диапазона сюда. Даже по сегодняшний день, давайте по хай вот этот маленький, сейчас посмотрим. 165% от лоя до недавнего хая уже DYDX именно долетел, ребята. За счет того, что очень маленькое предложение сейчас на рынке, он очень легко разгоняется. В него вложить немного денег, и он просто, ребята, полетит в космос. Так, давайте посмотрим тогда на график, почем получали инвесторы. Мы себе обозначим примерно. Так, горизонтальная линия, как мы посчитали, она находится в районе, цена их 31 цент. Это вот здесь. Если по сегодняшнюю цену, ребята, если у них были бы сегодня разлоки, они бы получили примерно это 600% прибыли. Как вы знаете, большие игроки, они за такими процентами не охотятся, они даже неохотно продают, чтобы получить даже своих 10 иксов. Они как минимум хотят получать там 50, 100 и более иксов. Поэтому, ребята, даже если они доведут данную цену до $27, как раньше было, ребята, это всего лишь 80 иксов. То есть, думаю, вот здесь ихняя цена уже их довольно будет устраивать. Поэтому они могут гнать эту цену легко до $27, а то и выше, ребята. Потому что у них, как я говорил, разлоки будут, естественно, постепенные, и они будут происходить в начале февраля. Поэтому, ребята, если биткоин до февраля вернется хотя бы в эту зону, в которой он находился, в районе 28-31 тысячи долларов, ребята, то мы можем увидеть легко по $10 данный актив. Это как бабки не ходи, стопудово можем его увидеть, потому что это биткоин вырастет на 50%, то DYDX может вырасти все на 150 от данной цены, а то и выше. То есть если до $10, это всего лишь 200%, ребят. Это ничего. При достижении цены биткоина 28-31 тысяча, $10, это стопудово может туда долететь данный продукт DYDX. Я думаю, что его не смогут на данный момент сильно удерживать в этом диапазоне, потому что разгонять его очень легко, мало токенов, а также маленькая его рыночная капитализация. Давайте посмотрим вообще его рыночную капитализацию. На данный момент она составляет 147 миллионов, ребята. Это ничего. Если все 1 миллиард будет разлочено, то рыночная капитализация будет всего 2 миллиарда, ребята. 2 миллиарда это вообще небольшие деньги. Если честно, ребята, это вообще будет мизер. Но вы посмотрите, это 1 миллиард, если будет разлочен токенов. А как мы с вами узнали, они будут разлочены в течение 5 лет. То есть с 2023 года по 2028. Поэтому, ребята, в заключение хочу вам сказать по данному проекту. Данный проект, как мы видим, очень хорошо инвестирован довольно большими венчурными фондами.
И как мы поняли, ребята, что все-таки инвесторы хотят получить довольно хорошие иксы. И поскольку разлоки будут идти постепенные, поэтому гнать цену они будут очень быстро и очень легко. То есть они сейчас могут уже скуповывать даже по данной цене данный токен, ребята, и потом его просто за счет того, что нету ликвидности на рынке, гнать его вверх. Поэтому предлагаю вам понемногу сейчас набирать данный продукт. Если по биткоину, ребята, мы увидим снижение, естественно, всегда оставляйте какой-то капитал. Если он даже снизится сюда, в район 80 центов, либо доллара, здесь вообще, ребята, нужно, как говорится, выбирать, набивать, как хомяки себе за щеки данный продукт. В дальнейшем при реализации даже по 10 долларов, либо по 20 долларов, это, ребята, сказка. Можем получить своих 10 иксов легко и непринужденно. Это все, что я хотел вам рассказать о данном продукте. Давайте посмотрим также на биткоин немножко и две новости, которые были вчера. Я хотел вам вчера еще записать видео, но не успел, поэтому сегодня вам записываем. По биткоину, ребята, давайте уберем все это лишнее. Как и в прошлых видео я говорил, мы находимся вот в этой зоне, ребята. Эта зона, ребята, я вам уже показывал, где берет свое начало. Это перед прошлым бычьим сезоном. Вот здесь была такая недельная, к примеру, остановка биткоина и потом пошла вверх. Так же самое и здесь. Мы находимся вот на данном уровне сейчас и просто в нем вот так торгуемся по чуть-чуть. Нету таких больших сквизов вниз. То есть пытались вырваться за 24 тысячи и в данном диапазоне закрепиться, но пока не можем. Но есть одна хорошая, ребята, позитивная новость. Чем чаще мы будем здесь притрагиваться к данной зоне, тем вероятность того, что мы выйдем в следующий этап, ребята, очень высока. Поэтому здесь сейчас просто ждем и накапливаем, ребята, свои монеты. Ничего пока не происходит, нету даже плохих пока новостей особо, чтобы мы спустились где-то снова в данный диапазон. Пока все нормально. Теперь по поводу новостей, ребята. Итак, как вы все знаете, хакеры взломали около 8000 кошельков на базе Solana. То есть очень много кошельков ребята взломали, очень много средств было выведено. Как мы видим, около 5 миллионов токенов Solana было выведено, потом свыше 300 монет на базе Solana было выведено. И, как здесь правильно сказал глава Binance Changpeng Zhao, также посоветовал отправлять активы на холодные кошельки или централизованные биржи, ребята. Но я, как всегда, приверженец того, что нужно свои активы держать именно на аппаратных кошельках. Поэтому, ребята, покупайте аппаратные кошельки и туда сбрасывайте свои токены. Следующая новость интересная, сейчас вам расскажу. Итак, производитель ASIC майнеров Canaan расширяет глобальную экспансию на рынке цифровых валют. Почему это очень важно, ребята? Смотрите, вот такая интересная у них новость есть, что в качестве иллюстрации своих слов топ-менеджер привел в пример финансовые результаты компании за первый квартал 2022 года. За январь-март компания добилась роста выручки в 1,36 миллиарда юаней, то есть это 213 миллионов долларов, что на 236% больше по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, ребята. А в прошлом году у нас как раз и был бычий рынок, ребята, очень агрессивный. Именно в март, апрель и тому подобное. То есть, как здесь еще говорится, несмотря на проблемы с логистикой и сбои в цепочке поставок, ребята. В данной статье они говорят о том, что наоборот увеличивают производство асиков, и они также имеют свою очень крупную компанию и фермы, где добывают именно биткоин. То есть слабые руки, ребята, как вы знаете, продают свои фермы, а также асики, а более сильные как раз наоборот наращивают, чтобы увеличить свой хешрейт и получать больше прибыли для себя в биткоине. Поэтому, ребята, если они увеличивают обороты, то вы должны понять, что они влаживают бабки в надежде в то, что биткоин все-таки будет расти. Значит, они знают о том, что биткоин все-таки обязательно вырастет, и мы получим свои огромные плюсы. Поэтому, ребята, не забывайте, естественно, подписываться на мой канал, ставьте, естественно, лайки, пишите комментарии. Я вижу, что очень много ко мне пишут именно по данных табличках. Кому могу, всем практически отвечаю. Кто, ребята, хочет данную, особенно универсальную табличку Excel, пишите, что хотите запрос. Я вам запрос всегда открываю, чтобы вы могли ее себе скопировать и, естественно, пользоваться абсолютно бесплатно данной табличкой, ребята. Поэтому еще хочу пожелать, кто еще в отпуску находится, ребята, хорошего вам приятного отдыха. Но не забывайте, ребята, что сейчас мы находимся практически на дне
медвежьего рынка, поэтому сейчас нужно также свою часть денег инвестировать в разные продукты, а также в этот продукт именно DYDX, ребята. Это, конечно же, дисклеймер, не финансовый совет, но данный продукт я имею в своем портфеле и потихоньку его также набираю. А с вами, как всегда, был Серж на канале Великий Манипулятор, и до следующих встреч. Всем пока!